Сегодня. Это не просто дата. Сегодня это начало. Это начало и конец. Конец долгого пути к обретению счастья. Начало бесконечной дороги радости и любви. Я. Оно было серым и тусклым. Пока другое я со слепляющим блеском в глазах не сказала «да». Ты мне нужен. Ты тот, который сможет изменить привычный ход вещей и определить всю мою судьбу. Счастье. Никто из вас не знал полную цену этого слова до того, как наступило сегодня. И сегодня все одинокое осталось позади. Сегодня. You stood behind the counter. Walked up, keeping my head down. Мы с Ваней познакомились. Обычно это не буду рассказывать. Ну, мы как-то с подругой пошли. На тусовку нас позвали. Вот, там был Ванечка. Вот, я подумала, что он очень взрослый сначала. Но потом мы познакомились, и как-то так получилось, что мы начали встречаться. Нет чего-то такого, что, вот за что именно я люблю. Просто за то, что он у меня есть, за то, что он со мной. Блеском глаз, трепетанием фаты, нежными словами, поцелуями вы создали великое волшебное творение под названием «Мы». Мы – семья. Еще непривычно, но уверенно вы делаете первые шаги по той длинной дороге, на которую привела вас любовь. Познакомились, грубо говоря, вот так вот, чисто на тусовке, так скажем. Как-то какие-то чувства, наверное, проснулись у меня вместе через полтора, через два к ней. Я начал бегать, ухаживать. Это было летом в том году. Скажи мне, за что ты любишь? За то, что она просто существует, живет со мной. Она заботливая очень, любящая меня. Иван Дмитриевич, Орехова Юлия Дмитриевна. Уважаемые молодожены, мы приветствуем ваше решение и искренне желаем стать супругами. Самый удивительный дар природы – прекрасное чувство любви. И мы твердо уверены, что только любовь благословляет ваше решение соединить свои судьбы. А сейчас я прошу вас, взявшись за руки и глядя друг другу в глаза, мысленно повторять слова клятвы. Любовь моя, душа моя, надежда и отрада, теперь лишь понимаю я, что ты моя награда. И в этот миг преддверии счастья клянусь себя достойно быть. И в дни торжеств, и в дни ненастья,
лишь образ свой должна хранить. Тебе всегда я верить буду, как верят истинной любви. Я за тобой пойду повсюду, меня лишь так и позови. И что бы ни случилось в свете, и как бы ни менялся век, клянусь тебе в минуты эти, мой самый близкий человек. Прошу слова клятвы подтвердить старинным обычаем. Во все времена он символизировал крепость и нерушимость семейных уз. Прошу вас обручиться кольцами. Перед государственной регистрацией заключения брака я должна спросить вас, Юлия Дмитриевна, является ли ваше решение стать супругами свободным, искренним и добровольным? Прошу ответить вас, Иван Дмитриевич. Да. Прошу скрепить подписями ваш семейный союз в записи акта о заключении брака. Милые беляшики, любимые мои беляшики, я хочу вам пожелать написать свою книгу. Многие живут по сценарию, написанным кем-то, и проживают эту жизнь. А я желаю вам написать свою книгу, свою историю с нужными важными событиями, с нужными важными людьми в этой жизни, чтобы было много любви, много гармонии, было просто классно и суперски. Поэтому пишите свою книгу, пусть она будет интересна, будет замечательная. Поэтому... А потом, когда ваши дети будут жениться, выходить замуж, и вы расскажете свою историю. Что можем пожелать молодоженам? Счастья, любви, здоровья, долгих лет жизни, уважение к друг другу. Совместной. Да, чтобы уважали друг друга, любили, шли на уступки. Да. Кто-то поссорился, кто-то помирился, подошел, поцеловал, обнялся. Вот как мы. Я поздравляю молодых, своего братика Ивана и его жену, уже полноценную жену Юлию, с днем свадьбы. Я желаю вам совместных детишек, счастливой семейной жизни, чтобы все у вас было прекрасно. Любите друг друга, будьте любимыми, наслаждайтесь временем, проведенным вместе, и будьте счастливы. Я вас очень люблю и поздравляю. On the other side of the street I knew, stood a girl that looked like you. I guess that's deja vu, but I thought this can't be true, cause you moved to West LA or New York or Santa Fe or wherever to get away from me. Oh, but that one night was
the upside to a downward spiral. My love for you went viral, and I loved you every mile you drove away. But now here you are again, so let's skip to how you've been and get down to the more than friends at last. Oh, but that one night is still the highlight. I didn't need you until I came to, and I was overwhelmed and frankly scared as hell because I really fell for you. Я желаю вам, мы желаем вам в семейной жизни мира, взаимопонимание, цените друг друга, уважайте, любите. В общем, храните свой семейный очаг и счастливой вам жизни. Да, поздравляем вас. С браком не буду говорить, а с женитьбой. Ну и всего самого лучшего. То есть жизнь всему вас научит, как правильно жить, как правильно мириться. Живите дружно. Без ссор, без конфликтов не получится. Но слишком не затягивайте. Не затягивайте, пока рано еще. Ну все, любим, целуем. Да. Распахнул паруса восход, наступил этот день особенный. Кто посмотрит на вас, поймет. Друг для друга навеки созданы. Стал сынок ты главой семьи. Знаю, справишься обязательно, и прошу тебя, сын, прими нежность искренних слов от матери. Моей молитвы как крыло пусть небеса ваш дом укроют, чтоб детский смех кружился в нем, чтоб легче было счастье строить. Пускай созвездие ваших чувств родным и близким ярко светит. Благословляю ваш союз, благословляю путь ваш, дети. Слезы радости не унять, молодая жена красавица, дочкой хочется называть мне сыночек твою избранницу. А во взглядах у вас любовь, на руках кольца обручальные, сердце матери вновь и вновь обращается к детям ласково. Моей молитвой как крылом пусть небеса ваш дом укроют, чтоб детский смех кружился в нем, чтоб легче было счастье строить. Пускай созвездие ваших чувств родным и близким ярко светит. Благословляю ваш союз, благословляю путь ваш, дети. Благословляю, дети, вас на долгие браки очень крепкие. Живите вы в любви всегда, друг другу главное вы верьте. Ваша любовь нежный сосуд ваших сердец тепло хранящий. Не обороняйте никогда и никогда не разбивайте. Желаю всегда вас берегла и грела, друг другу были чтоб верны, и очага свеча горела, чтоб нарожали нам внучат здоровых, умных и красивых, чтоб были счастливы всегда, чтобы всю жизнь вы вместе были. Buying what you need. You got that 9 to 5, but baby, so do I.
just apologize. And maybe then I'll let you try and rock my body right. Even if I was wrong, you know I'm never wrong. Why disagree? Why disagree? Well, you gotta know how to treat me like a lady. Side of the bed, hey. Open doors for me and you might get some kisses. Don't have a dirty mind, just be a classy guy. Buy me a ring, buy